Я не любил советского народа. Дискуссия о жидах и колбасе. Я не любил любое время года. Ведь пили и болели тут во все. И это чувство, что порвали парус, а в скорости кирдыка кораблю. В те времена я был уверен, каюсь, что это никогда не полюблю. И я не любил кровавых 90-х. Страны распотрошенное нутро, братковский черный мрамор на погостах, бюджетников, торгующих в метро, войну в Чечне, поддельную свободу, в ларьке поддельный Кюрасао Блю, верховную крапленую колоду, и знал, что сроду их не полюблю. Я не люблю единую Россию и всех, кто дал себя употреблять, привычных и к насилию, и к бессилию, и к травле, и к затравленности, и выдачу бабла электоратам. И это их сатрапство в полруки с подмигиванием штатам и богатым, медвежьему рычанию вопреки. Я не люблю окурков и огарков, собой изображающих народ, и патриархов в роли олигархов, и, Господи, прости, наоборот. Я не люблю тупого шоуменства, пролезшего на первые места. Я не люблю Максимова и Эрнста, и Белого, сыгравшего Христа. Я не люблю поэта с гражданином и их еженедельное кино. Они с подачи Путина даны нам, иначе их прикрыли бы давно. И всех иных, кто рожу в косоротях, в кармане фигу делает Кремлю. И всех, кто за, и всех, кто как бы против, и всех, кто воздержался. Не люблю весь край, где снег и пробки, вони, лужи, где если кто не сволочь, то дебил. Но главное — умение сделать хуже, чтобы я потом все это полюбил. Нацисты ждут, готовятся нацмены, на выборах бардак, кранты рублю. Но впереди такие перемены, что я, глядишь, и это полюблю. Пространство дури, бывшее единым, правление на потеху всей земли, а главное, поэта с гражданином, что скрашивали это, как могли.